Всем привет! Я Алиса, я учусь во 2 классе художественной школы, и в этом ролике я покажу, как выполняю итоговую работу по композициям. Давайте начнем. Для выполнения итоговой работы мне понадобится гуашь, мастихин, кисти, вода, палитра и лист А2. Для начала я сделала фор-эскиз, мне больше всего понравился этот. Потом я сделала эскиз в цвете. И только теперь я смогу перенести эту работу на А2. Для начала я сделала окружность на А2 с помощью циркуля. И теперь я уже наметила карандашом такой эскизик, чтобы потом уже покрывать все краской. Первым делом я намешаю голубой цвет. И когда я его намешаю, я уже сотру карандаш и буду закрашивать участки неба. Стираем карандаш, я использую клячку и ластик. Закрашиваем участки неба. Я наконец-то докрыла голубой цвет на итоговой работе. И сейчас буду прокрывать деревья. У меня будет 3 цвета: белый, серый и темно-серый. Вот так у меня получилось. Теперь я намешала цвета птички и переношу на итоговую работу. И вот такая работа у нас получилась. Вот она вблизи. Сейчас вставлю вам фотку сюда. За эту работу меня поставили в художественной школе 5. Уже прошел просмотр. Буду очень рада, если вы подпишетесь и поставите лайк. Люблю вас. Пока!